А вы знали, что существует протеиновая теория, которая гласит, что потребление до 1,6 грамм белка на килограмм повышает аппетит, так как организм жаждет незаменимых аминокислот, и если их не удается добыть из полноценного источника в достаточном количестве, то организму придется добирать по крупицам из всего, что вы найдете в холодильнике в ночи. Проще говоря, организм будет брать количеством, а не качеством, потому что 4 калории на грамм белка и 4 калории на грамм углеводов – это не одно и то же. Поэтому чем больше белка, тем ниже общее потребление еды.